Виталию 44 года. Половину жизни он провел в тюрьме. Говорит, что хочет найти работу, но не может. Нужно ухаживать за братом, у него шизофрения, и за отцом, который прикован к постели. Бывший заключенный обвиняет управление социальной помощи. Говорит, что в последние годы к ним никто не приходит. Мужчина пытался устроиться социальным работником, но его отправляли из кабинета в кабинет. Я бы прошел все инстанции социальной помощи, которые говорят по телевизору. Но только по телевизору это. На самом деле я столкнулся с другим. Здоровый человек устал бегать по этим кабинетам. Я знаю людей, стариков, и видел, как они в колясках бегают по этим кабинетам, и на них не обращают внимания. А на меня, на бывшего уголовника, вообще не хотят со мной разговаривать толком. В Министерстве социальной защиты нам сказали, что рассмотрят этот случай фи Этот случай нужно изучить, но чтобы устроиться на такую работу, он должен пройти отбор. Должны проверить в том числе и документы о судимости. Если он предоставит пакет документов, в том числе по судимости, если у него нет проблем с судебными органами, тогда не думаю, что будут сложности с его трудоустройством. Виталий Ябанжи грозится опять взяться за оружие, если власти ему не помогут. Мне довели до такой степени, что я возьму, обвяжусь какими-то гранатами, зайду и взорву их к черту или возьму в заложники для того, чтобы обратили внимание на меня. Начальник Центрального офиса пробации говорит, что для многих бывших заключенных тюрьма – это убежище, потому что общество их отвергает, а власти игнорируют. Он пообещал помочь Виталию. Казала, чисто в ассистент Керсен Казурканси, во мержку, а часто персонала. Консультант пойдет с этим человеком в организацию, где ему отказываются помочь. Думаю, что тогда ему окажут помощь, и он получит пособие. Ежегодно сотни бывших заключенных, которым не помогают на свободе, опять идут на преступление и возвращаются в тюрьму. Ольга Сариван, Влад Карабан, сегодня в Молдове.